из плюса 30 можно сделать идеальный автомобиль. Мотор от полтинника, батарея от полтинника и машина поехала. Ну получается да. А коробка как подходит? Коробка как раз подходит, только надо демпферный диск оставлять 30 Есть проблемы в системе охлаждения, он по подушкам подходит. Давай, сколько грошей. Вот если сейчас у людей выйдет, сколько грошей и ты готов за это взять. Ну, трошечки дороже буде. Я думаю, 30 тисяч можна буде перекидувати повністю все. Але дешевше от від капіталки. Там... Давай. Від капіталки. Якщо капіталки мотор, це 100 плюс. Ну, 100, пускай, так, да, навіть 100 брати. А якщо от зробити мотор від полтинника засунуть, навіть саме дорогий за тисячу доларів. Тисячу ну, і 30 роботи візьме. Ну, 70. Да. Ну, 30 так Ти отримаєш. Получаєш... Там просто прикол в чому, там треба переділати під ЄГР. Можно uh -huh. может даже поменять ИГР от полтинника. И охлаждение там трошки другое. И есть отличия по датчикам давления масла, ну такого. И поэтому, но ну, зато той мотор уже будет бегать и бегать, понимаешь? То есть и не будет вот этих проблемных штуков, грюков и пердуков. А так все четко подходит.